В одном известном сериале, рассказывающем историю аварии на Чернобыльской атомной электростанции, есть удивительная и одновременно важная фраза. Какова цена лжи? В случае Чернобыльской аварии ценой всеобъемлющей лжи была судьба миллионов. Ложь привела к непоправимым последствиям, которые так нехотя вспоминают сейчас. И вот, через без малого 40 лет цена лжи Лукашенко, привела нашу страну в эволюционный тупик. Но какова же цена 30-летней лжи Лукашенко? И цена эта простая. Вы вдумайтесь. Человек, рвущийся 7-й раз на должность президента, это по сути своей обычный вор. Коррупционер, террорист, по приказу которого захватили гражданский самолет, палач белорусского народа, соагрессор в кровавой войне. В данном фильме мы продолжим начатое в расследовании оружейный барон. В очередной раз мы расскажем и документально подтвердим, как Лукашенко со своей сворой продолжает помогать русским, все больше и больше втягивая уже Беларусь в войну. Цена лжи для Лукашенко – это возможность удерживать 30 лет власть в своих руках, уничтожая будущее целого народа. И сегодня речь в нашем фильме пойдет о варварском оружии конца 20 века. Оружии неизбирательном и вовсе не предназначенном для применения в каких-то мнимых специальных военных операциях. Оно предназначено для выжигания огнем и перемалывания осколками площадных целей. Это любимое оружие российского оккупанта, стирающего с лица земли украинские города и села. Реактивная система залпового огня БМ-21 «Град». Предназначена для поражения открытой и укрытой живой силы, небронированной техники и бронетранспортеров в районе сосредоточения артиллерийских и минометных батарей, командных пунктов и других целей. 40 направляющих могут выстрелить 40 снарядов с массой боевой части от 18,4 до 25 килограмм. Один залп такой машины накрывает площадь 145 тысяч метров квадратных на расстоянии 20 километров. Одна батарея БМ-21 способна разрушить небольшое село, а целый дивизион нанести непоправимый ущерб зданиям и всему живому небольшого городка. И речь в нашем фильме пойдет, да, о боеприпасах, а точнее реактивных снарядах калибра 122 мм. Но сперва давайте начнем с истории. 3 декабря 2022 года идет 10-й месяц войны. В этот день министр обороны Республики Беларусь Хренин и министр обороны Российской Федерации Шойгу подписывают протокол о внесении изменений в соглашение между Республикой Беларусь и Российской Федерацией о совместном обеспечении региональной безопасности в военной сфере. Мероприятие прошло в неожиданном месте, в Минском аэропорту, в очень так, я бы сказал, серьезной спешке. Ну еще бы, на тот момент дела у русских были не очень-то хороши. Как и всегда, информация о содержании встречи и принятых решениях была скрыта от рядовых белорусов. В средства массовой информации просочилось лишь название подписанного документа. Однако мы уверены в том, что фраза в названии соглашения о совместном обеспечении региональной безопасности в военной сфере означает не что иное, как всесторонняя помощь в уничтожении государства Украины. И сейчас мы вам это докажем. И для начала давайте обратим свое внимание на двух лиц, которые присутствовали на церемонии подписания соглашения. Это так называемый заместитель премьер-министра Республики Беларусь Пархомчик Петр Александрович и так называемый председатель Государственного военно-промышленного комитета Республики Беларусь Пантус Дмитрий Александрович. Через месяц с небольшим после подписания соглашения 16 января 2023 года Пархомчик встречался с заместителем председателя правительства Российской Федерации, министром промышленности и торговли Мантуровым. На переговорах речь шла о поставках комплектующих к реактивным снарядам и выстрелам 122 и 152 мм.
и определенные договоренности были достигнуты. С этого времени председатель белорусского Госкомвоенпрома, гражданин Пантус, начинает бомбить письмами директора Российского акционерного общества «Технодинамика» с запросами на поставку в Республику Беларусь комплектующих к боеприпасам и выстрелам калибра 122 и 152 мм. Содержание представленных на экране писем говорит о том, что режим пытался получить от России взрыватели, пороховые заряды, гильзы и другую продукцию, позволяющую осуществлять сборку реактивных снарядов калибра 122 мм и артиллерийских снарядов калибра 152 мм. Иными словами, хрустальный сосуд и по совместительству самое мирное государство на планете собиралось производить ежемесячно по 10 тысяч реактивных снарядов калибра 122 мм и 10 тысяч выстрелов калибра 152 мм. И кто же был вдохновителем такого проекта? Конечно же, вдохновителем этого проекта был Лукашенко. В рамках этих поручений республиканским производственно-унитарным предприятием «Завод точной электромеханики» проведена научно-исследовательская работа, имеющая гриф «сборщик». Цель этой работы – наладить производство сборки реактивных снарядов 122 мм. На завершающем этапе работы 14 июня 2023 года был организован пафосный визит Лукашенко на это предприятие. В ходе визита он оставил подпись на одном из реактивных снарядов. Ну и куда же без организаторов, контролеров и, естественно, вдохновителей проектов. Лукашенко сопровождают или бездят перед ним 4 участника процедуры подписания 3 декабря 2022 года соглашения о совместном обеспечении региональной безопасности в военной сфере. Вольфович, Хренин, Пархомчик и Пантус. Ну и, конечно, присутствует директор завода точной механики Черный Юрий Николаевич. Однако вот незадача. И вроде как сборки готовы, но вот как всегда что-то им мешает. И объемы не те, и российские поставщики отказались поставлять взрыватели, взрывчатку, порох и детонаторы. Естественно, по понятным причинам. Российской армии самой не хватает боеприпасов для продолжения бойни в Украине. И тогда было принято решение максимально локализовать производство деталей к реактивным снарядам на территории Беларуси. В работу по производству компонентов решили включить аж целых 15 предприятий Минпрома и ГВПК. Объять работу всех компаний в рамках данного видео не представляется возможным. В противном случае придется создавать целый сериал. Поэтому мы остановимся на компаниях, чей вклад в производство компонентов к реактивным снарядам наиболее значим. На основании приказа так называемого Министерства промышленности Республики Беларусь от 26 января 2023 года номер 33/1257-Р для служебного пользования между белорусским предприятием «Завод точной электромеханики» и российским НПО «Сплав» уже 8 марта 2023 года заключается контракт на поставку 184 269 корпусно-механических частей реактивного снаряда в рамках государственного оборонного заказа Российской Федерации. И вот с этого момента начинается самое интересное. Согласно контрактам, белорусская сторона обязана поставлять, начиная с сентября 2023 года, по 13 тысяч комплектов частей для реактивных снарядов калибра 122 мм. Обратно в Беларусь возвращается ежемесячно 1000 готовых собранных реактивных снарядов 122 мм. Однако каждый месяц в России остается 12 тысяч комплектов деталей, которые превращаются в снаряды для русских градов. Вот так выглядят основные детали реактивного снаряда 122 мм к реактивным системам залпового огня «Град». В системе классификации военных ведомств реактивному снаряду «Град» присвоен индекс 9М22У. Детали к нему имеют такое же обозначение, но только с добавленными 2 группами цифр. Например, труба головная имеет обозначение 9М22У02204. Однако в дальнейшем мы будем пользоваться в том числе наименованиями
принятыми в системе Министерства промышленности Республики Беларусь. Ведь именно это ведомство организует и контролирует производство деталей и сборок боеприпасов такого типа. КМЧ – корпусно-механические части. Вот под таким несложным и общим для всех названием Министерство промышленности и государственно-военно-промышленный комплекс скрывают производство деталей подчиненными им предприятиями. Кроме этого, у каждой детали имеется свой шифр. Например, кольцо номер 1, номер 2, номер 3, труба номер 1 и так далее. Это и понятно, ведь народцу не нужно знать, что, для кого и в каких объемах производится их предприятием, когда речь идет о продукции военного назначения. Однако здесь есть один момент. Понять, для чего предназначено, например, изделие корпус, не составит труда и обычному работнику. И тут разговор необходимо было бы вести о человеческом чувстве под названием совесть. И о ней мы поговорим, но, наверное, чуть позже. А сейчас давайте подробно разберем часть цепочки основных производителей деталей к реактивным снарядам. В этой цепочке состоят БМЗ, Бастюб, завод Легмаш, завод точной электромеханики. Перед вами карта технологического процесса производства труб, головной и хвостовой реактивного состава. Согласно этой карте, БМЗ производит горячие деформированные трубы и закалку этих труб. Затем передает их для холодной деформации и механической обработки на Бастюб. Конечную обработку частей производит завод Легмаш. После чего уже готовые части реактивных снарядов поставляются на завод точной электромеханики, который является выходным хабом поставки комплектов корпусно-механических частей на завод-сборщик готовых боеприпасов. Российский НПО «Сплав». Здесь мы должны обязательно остановиться и для полноты восприятия картины сказать, что Бастюб поставляет партии трубных заготовок снарядов помимо Легмаша еще и на российское предприятие машиностроительный завод «Штамп». 27 ноября 2023 года между Бастюб и машиностроительным заводом «Штамп» заключен контракт на поставку трубных заготовок в количестве 60 300 штук стоимостью 827 миллионов 991 тысяча 360 российских рублей. Вопрос: а какова роль завода точной электромеханики в этой схеме? Ответ на самом деле очень простой. При такой схеме у СТЭМ есть возможность заработать. Дело в том, что часть деталей СТЭМ используют для сборки узлов реактивного снаряда для загрузки работников и извлечения дополнительной прибыли из этого процесса. Так, например, в соответствии с контрактом номер 2311205 от 23 июня 2023 года в Россию должно было быть поставлено 50 тысяч штук сборок на сумму 2 миллиарда 351 миллион российских рублей. Всего же по всем подписанным контрактам в Россию будет поставлено 235 тысяч таких сборок. Казалось бы, простая схема. Однако и в этой схеме сложилось все не так уж и удачно. На этапе выпуска первых партий деталей появились кое-какие проблемы. Первая из них – это нехватка квалифицированных специалистов. Вторая – это брак в связи с тем, что технологические процессы производства этих деталей и снарядов не освоены как следует. Третья проблема – это план производства. План, который нельзя нарушить, ибо воюющая Россия пожирает боеприпасы сотнями тысяч штук. Давайте на примере общества Бастюб рассмотрим, каким образом решается этот комплекс проблем и кто приходит на помощь этой компании Бастюб. Вы однозначно знаете этого героя. Мы посвятили этому предприятию 4 полноценных расследования. И да, вы не ошиблись, это БелАЗ. Как оказалось, символ и флагман белорусской промышленности помогает производить средства уничтожения мирного населения, городов и деревень Украины. Хотите доказательства? Пожалуйста. Вот вам заявка для БелАЗ от Бастюб на гальванопокрытие 2000 втулок номер 5. А это заявка БелАЗу на гальванообработку 4000 штук уже другой детали снаряда. Кольцо номер 4. На экране заявка самого БелАЗа. И вы видите децимальные номера. Так вот, для вашего понимания, первые 3 цифры, 122, означают калибр снаряда. Последние группы цифр,
соответствует последним двум группам цифр классификатора деталей реактивного снаряда 9М22У. Таким образом, мы делаем однозначный вывод. БелАЗ заказывает детали, которые в последующем превращаются в реактивные снаряды калибра 122 мм. А вот письмо для Бастюб, в котором БелАЗ выражает свое несогласие с отпускными ценами на заготовки, о которых мы только что говорили. Есть кое-какой нюанс. А с какого это перепуга два белорусских предприятия, находящиеся в одном городе, осуществляют оплату товара в российских рублях? Полагаем, ответ для всех очевиден. С освоением технологий обработки трубных заготовок снарядов БелАЗ информирует о том, что он готов ежемесячно принимать от Бастюб по 10 тысяч частей каждого наименования. Доказательств очень много, но давайте остановимся еще на одной функции, которую взял на себя БелАЗ. Ранее мы уже говорили о том, что Бастюб как бы испытывал трудности в квалифицированных кадрах. И эту проблему на некоторое время решил БелАЗ. Он отдал в рабство на Бастюб часть своих работников. На экране письмо номер 618 от 3 августа 2023 года, направленное БелАЗу с просьбой о временном переводе 10 операторов станков с программным управлением на Бастюб сроком на 2 месяца. И второй документ. Приказ, подписанный заместителем генерального директора по организации труда, кадровой политики и идеологии Климовичем Олегом Васильевичем. Куда же без идеологии в данном случае, правильно? 10 человек не дали. Однако вахтовым методом по одному месяцу работали сначала 4 человека, а затем 6. На первую почетную трудовую вахту по производству частей боеприпасов для России с 7 августа до 8 сентября 2023 года несли следующие работники БелАЗа. Шабан Иван Викторович, оператор 4 разряда станков с программным управлением. Яблоков Николай Алексеевич, наладчик 5 разряда станков и манипуляторов с программным управлением. Козел Алла Михайловна, оператор 4 разряда станков с программным управлением. И Углик Егор Юрьевич, оператор 3 разряда станков с программным управлением. Как оказалось, это не единственный такой случай, когда рабочие одного завода переводятся на другой для выполнения задания. Все для фронта, все для победы. Вот запрос на временный перевод работников Бастюб на Легмаш в целях обеспечения выпуска специальных изделий. Интересно же, каких? Суть заключается в том, что на рабочих площадях Бастюб Легмаш имеет собственные производственные участки деталей реактивных снарядов. БелАЗ не единственное предприятие города Жодино, надрывающееся в выполнении плана по производству изделий такого рода. Активно в этом направлении работало и открытое акционерное общество «Борисовский завод автотракторного электрооборудования». Всем этот завод известен под другим названием – БАТЭ. На вашем экране заявка, направленная Бастюбом предприятию БАТЭ о необходимости гальванической обработки деталей кольцо номер 1, 2 и 4, а также втулки номер 5. Каждой детали по 13 тысяч штук. Это то количество комплектов корпусно-механических частей, которые белорусская ГВПК обязалась поставить России ежемесячно. В своем ответном письме БАТЭ говорит о готовности наносить гальваническое покрытие на детали кольцо номер 1, кольцо номер 4. Перед вами договор между Бастюб и ОАО БАТЭ от 15 мая 2023 года, в соответствии с которым БАТЭ обязуется выполнять гальваническую обработку частей реактивных снарядов, и платежное поручение, в котором указаны и номер показанного вам договора, и описана услуга, за которую, собственно, платит Бастюб. Ну и напоследок, вот вам и накладные передачи частей реактивных снарядов от Бастюб, БАТЭ, ну и, собственно, обратно. Это втулки номер 5 и кольца номер 1. И в этих накладных значится один и тот же номер договора, о котором мы говорили ранее. И сделано было много. Старались всем городом Жодино. Но и это не помогло. Отставание от графика производства и брак продукции стали главными проблемами Бастюба к концу 2023 года. И не только у него, но и у следующего элемента, рассматриваемой нами цепочки производства.
Открытое акционерное общество «Завод Легмаш» – одно из предприятий холдинга «Белорусская металлургическая компания». Предприятие вообще располагает машинообрабатывающим, литейным, швейным производствами, термическим и гальваническими участками. Очень широкий спектр. Руководит предприятием гражданин Павленко Владислав Николаевич. Война, начавшаяся 24 февраля 2022 года, мягко говоря, несколько изменила профиль предприятия. За 2023 год списочная численность этого предприятия увеличилась на 275 человек. Рост численности рабочих на 1 января составил 165%. И о том, какие обстоятельства способствовали этому, мы сейчас подробно вам расскажем. Начнем, пожалуй, с паспорта инвестиционного проекта под названием «Организация производства специального назначения» и бизнес-плана к нему. Участниками инвестиционного проекта являются завод Легмаш и БМЗ, управляющая компания холдинга БМК. А целью проекта – организация импортозамещающего производства специальных заготовок, в том числе для нужд России. О боже, какие благородные цели мы с вами видим! Создание новых рабочих мест и освоение инновационной продукции. Проект предполагает, что завод Легмаш будет производить в год 240 тысяч комплектов изделий 5 видов. В рамках проекта должно быть освоено 1 миллиард 848 миллионов 400 тысяч российских рублей, из которых 1 миллиард 100 миллионов, а это почти 60%, это средства российского государственного финансового кредита. Если перевести это все на простой язык, на Легмаше организовано производство корпусно-механических частей для реактивных снарядов РСЗО «Град» с планами выхода на производственную мощность в 240 тысяч комплектов ежегодно. При этом основным потребителем продукции является Россия. Как мы уже говорили ранее, большой проблемой данного производства стал брак продукции. Напомним вам еще раз, так как это очень и очень важно. Продукция завода Легмаш и предприятия Бастюб поставляется на машиностроительный завод «Штамм». Это предприятие в Туле, занимающееся производством оборонной продукции. На заводе «Штамм», к примеру, выпускаются головные части к реактивным снарядам РСЗО «Град» и «Торнадо-Г», корпуса авиационных бомб. Кроме того, завод «Штамм» — единственный в России производитель звеньев патронных лент к артиллерийским выстрелам калибров 23, 30 и 40 мм. Но вернемся к браку. Брак корпусно-механических частей к концу 2023 года достиг 70%. Только в одном сентябре 2023 года изготовленная Легмашем, принятая военным представительством Министерства обороны Республики Беларусь и переданная российскому заказчику партия частей в корпус в количестве 8872 штук, по результатам входного контроля была полностью признана непригодной. Пожалуй, здесь необходимо остановиться и объяснить вам, что такое военное представительство, или, как его еще иногда называют, военная приемка. Это подразделение Министерства обороны Республики Беларусь, укомплектованные соответствующими специалистами, в задачу которых входит обеспечение качественной приемки продукции военного назначения на гражданских производствах. И в данном конкретном случае мы можем смело утверждать, что Министерство обороны Беларуси принимает активное участие в производстве частей боеприпасов для России. Так, на Белома производство военной продукции в интересах России контролирует и возглавляет Дмитрук Сергей Иванович. На заводе точной электромеханики работает военное представительство Министерства обороны Республики Беларусь, которым руководит Сырай Максим Викторович. А контроль по качеству, естественно, осуществляет Министерство обороны Республики Беларусь. Бракованную продукцию пришлось вывозить на другие заводы для исправления этого брака. К примеру, на общество Аршанский инструментальный завод было вывезено 12 229 штук труб головных, 9406 штук труб хвостовых, 7377 изделий корпус. Для того, чтобы установить точные масштабы катастрофы в части количества бракованной продукции, пришлось начать производство следственных мероприятий. Крушение планов производства вынудило председателя Госкомвоенпрома Пантуса прибыть 30 ноября 2023 года на поклон к своим российским хозяевам с просьбой о переносе сроков поставки
корпусно-механических частей на 2024 год без применения штрафных санкций со стороны России. И это ему удалось. Пантусу также удалось решить вопрос о заключении контракта на поставку частей снарядов в Россию и в 2024 году. Вопрос-то решили. А что делать дальше с браком? И решения были найдены. Решение первое. ГВПК в лице Пантуса предложил, а Лукашенко поддержал, естественно, перевод завод Легмаш под крыло ГВПК и назначить заместителя председателя этого же самого Госкомвоенпрома Рассалая Вячеслава Евгеньевича руководителем завода Легмаш. По версии ГВПК, назначение Рассалая представителем государства в органах управления завода Легмаш будет способствовать росту эффективности управления производством, повышению качества производимым предприятием продукции и сокращению затрат на производство. Сказано, сделано. С 22 февраля 2024 года Госкомвоенпром приступает к работе в обществе завод Легмаш. Решение второе. Организацию и контроль производства частей и боеприпасов возложили на Министерство промышленности Республики Беларусь. В частности, курировать данную работу поручили так называемому заместителю министра промышленности Республики Беларусь Козлову Алексею Александровичу. С этого момента ежедневно, каждое утро в Министерство промышленности поступает информация о состоянии дел с российским заказом на Легмаше. Решение третье. Проведение следственных мероприятий с установлением либо назначением виновных. Однако ни то, ни другое не помогло. Как оказалось, китайская линия производства поражающих частей реактивного снаряда «Шифр-корпус», собранная руками белорусских работников, не работает так, как положено. Да-да. Опять Китай. Мы уже рассказали в своем первом фильме «Оружейный барон» о том, что белорусские предприятия обходят санкционные ограничения через Китай. И в случае с Легмашем поставщиками оборудования и ее отладчиками стали китайские компании и специалисты. Для реализации проекта по контракту номер 2023 CNY-1 от 28 декабря 2022 года у китайской компании Dalian Sunlight Machinery за 7 миллионов 360 тысяч 800 юаней было куплено 11 станков и приспособлений. У другой китайской компании Shandong Precision Machinery по контракту номер DD 2023-0106 от 6 января 2023 года на сумму 16 миллионов 50 тысяч юаней закуплены 2 автоматические производственные линии для обработки деталей. Председатель Госкомвоенпрома гражданин Пантус был вынужден в срочном порядке проводить переговоры по организации проведения обслуживания поставленного оборудования с поставщиком из Китая. В результате, по сведениям, полученным Белпол, китайский поставщик Shandong Precision Machinery подарил без оплаты заводу Легмаш 2 комплекта запасного инструмента и принадлежностей, а для проведения восстановительного ремонта и обслуживания всего китайского оборудования в апреле 2024 года на Легмаш прибыли китайские специалисты во главе с главным конструктором организации-изготовителя оборудования в количестве 10 человек. После наладки линий в целях оперативного восстановления и обслуживания оборудования на Легмаше находились на постоянной основе представители китайской компании. Помогали наладить производство боеприпасов в части отладки технологического процесса и представители НПО «Сплав», а специалисты Легмаша проходили обучение на этом предприятии. В мае 2024 года все было готово для торжественного приема диктатора на производстве. И такой визит состоялся. Помимо обхода территории предприятия, был организован откровеннейший разговор работников предприятия, конечно же, с Лукашенко. Откровенным он был, конечно, только со стороны диктатора, который, конечно же, знал о масштабах бракованной продукции и сходу высказал работникам предприятия, естественно, свои претензии. У нас должен быть с вами очень короткий, но откровенный разговор. Сказать, что я доволен на сегодняшний день вашей работой, абсолютно нет. Ведь недаром в цеху висит табличка: «Брак не принимаю, не делаю, не передаю. Иначе платить мне». Массовка работников и руководителей Легмаша отмытая, причесанная и одетая в новые спецовки с логотипом ОАО «Завод Легмаш» откровенно светилась счастьем от того, что имеет возможность льстить своему кумиру. И еще бы, еще вчера большая часть из них
гнала брат и слушала монолог мастера о том, откуда бы он достал и куда бы вставил им руки, а сегодня их приблизили к телу диктатора. И вот тут пришло время говорить о совести, а точнее о ее полном отсутствии у людей, согласившихся собраться на это шоу. Эти люди точно знают, для чего предназначена их продукция, кому она продается и каким образом будет использована. А пока работники предприятия задают вопросы, подготовленные и согласованные идеологом предприятия Вавулинской Ольгой Николаевной. Хочется пожелать вам здоровья, крепкого, счастья, неиссякаемой энергии, настойчивости в проведении курса на мирное и стабильное развитие нашей Родины. С вами Александр Григорьевич. Мы уверены в завтрашнем дне. Как и положено в таких случаях, Вавулинская согласовала вопросы и свой благодарственный спич узурпатору за 3 недели до приезда Лукашенко, еще 3 мая 2024 года. Работники делают вид, что задают свои вопросы. Наблюдала полет в космос нашей землячки Марины Василевской. Многие девушки вдохновились им и хотят следовать примеру первой белорусской женщины-космонавта. Поделитесь, пожалуйста, ближайшими планами по освоению космоса белорусами. Белорусы стали чаще путешествовать по родной стране. Открытие новых увлекательных маршрутов, много красивых, интересных мест делают внутренний туризм привлекательным. Скажите, а как вы планируете отдохнуть летом? И есть ли у вас любимые места отдыха? Диктатор делает вид, что вопросы были для него очень неожиданными и с удовольствием на них отвечает. Но есть в этом всем одна настоящая вещь. Это озвученная стоимость совести в белорусской диктатуре. Ее цена простая. Квартира с совковыми критериями качества жизни и дешевые кредиты. Мы обзавелись собственным жильем, а благодаря льготному кредиту на отечественные товары мы приобрели необходимую технику для дома, для его обустройства. Сейчас такая возможность составляет 12 тысяч рублей по 4% годовых. На 3 года. Да, на 3 года. Рассматривается ли вопрос расширения пользования таким кредитом? Мы будем продолжать эту практику. Инспектора по кадрам с завода «Легмаш» Галину Миночкину интересуют лишь эти категории. Лукашенко готов раздавать квартиры работникам ГВПК, потому что выстроенная им экономика не может производить конкурентоспособную продукцию гражданского назначения. Торговля смертью – вот что сегодня выгодно диктатору. Выгодно с 2 сторон. С одной стороны, это кровавый бизнес, который сулит достаточно большие деньги. С другой стороны, ты все делаешь для Путина, и он не заставляет тебя использовать свою марионеточную армию в войне в Украине. На ваших экранах документ, который свидетельствует о том, что в Орше планируют построить 30 арендных квартир для работников Легмаша. И, кстати, из документа мы узнали о том, что в 2024 году в Орше строится для силовиков 104 арендных квартиры. А вы, учителя, медики и прочая вшивая интеллигенция, если вам что-то не нравится, то можно и дубинкой получить от этих светлых и добрых людей, которые будут проживать в этих самых квартирах. Что это за мирный хрустальный сосуд такой, в котором право на льготы и жилье имеют военные, полицейские и те, кто всеми силами старается множить оружие, несущее смерть и разрушение соседнему государству. Вы только послушайте, что говорит Лукашенко. Это огромная перспектива для этого предприятия. Огромная. Вам надо будут люди. Мы будем вам помогать, прежде всего в строительстве жилья. Если мы создаем новое производство и строим заводы новые, то мы должны построить там жилье. Для вас самое главное, для ваших детей, это вам будет, нам в государстве и за рубежом нужно всегда. Это нам нужно будет всегда. И он не врет. С самого начала своего правления его клан и приближенные занимались одним из самых прибыльных бизнесов – торговлей оружием. А ведь все, что делается в Беларуси,
делается на основе его распоряжений и указаний. Но давайте опять вернемся к схеме. Предприятием, завершающим цепочку поставок деталей и боеприпасов, является республиканское производственное унитарное предприятие «Завод точной электромеханики». Как мы и говорили раньше, именно это предприятие заключает контракты с российским НПО «Сплав». Однако не будем забегать вперед. По заводу точной электромеханики вас ожидает отдельное расследование. И не одно, скорее всего. А пока что обратимся к общей схеме системы производства частей реактивных снарядов и определим для себя участников производства. Помимо тех, что мы уже назвали, в схему входят Гомсельмаш, ГЗЛИН, МАЗ, МТЗ, МЗШ, Минский завод Термопласт, МПЗ, Амкадор, ММЗ имени Вавилова, Планар, Интеграл, управляющая компания холдинга «Горизонт». И мы вам расскажем о некоторых из них. В данной схеме присутствуют не только предприятия, производящие части и узды к снарядам, но и выполняющие работы по механической, химической обработке и покраске изделий. Так, например, открытое акционерное общество «Гомельский завод литья и нормалей» производит по заказу Бастюба гальваническую обработку деталей. Например, кольцо 1 и кольцо номер 4. Функциональное назначение кольца номер 1 – удерживать закрылки реактивного снаряда. Оно автоматически снимается со снаряда при его вылете из направляющей. Кольцо номер 4 в совокупности с пружинами помогает раскрыться закрылкам ракеты в момент вылета снаряда из жерла направляющей. В качестве доказательств оказания услуг Гомельским заводом литья и нормалей мы приведем всего лишь небольшую часть из большого объема имеющихся документов. Вот заявка на гальваническую обработку 10 тысяч изделий кольцо номер 4. А вот накладная на возврат Бастюбу, прошедших обработку 16 тысяч изделий кольцо номер 4. А вот и акт выполненных работ по гальванической обработке изделия кольцо номер 1 в количестве 3650 штук. Очень интересным участником этой схемы является Рогачевский завод Диапроектор. Это предприятие уже фигурировало в наших расследованиях, статьях, постах неоднократно, но в другой немножко ипостаси. В качестве производителя узлов для танковых прицелов «Сосна-У». Документ, приведенный на экране, доказывает тот факт, что Диапроектор произвел, а заказчик в лице открытого акционерного общества «Минский завод Термопласт» принял 14 апреля 2023 года 541 штуку изделия 9М22У 02023 «Каркас». И опять мы напоминаем зрителю, что первая группа индекса обозначения изделия 9М22У говорит нам о том, что деталь принадлежит реактивному снаряду системы ГРАД. Но все-таки давайте обратимся к чертежу данного изделия. Обратите внимание на правый нижний угол. В качестве разработчика данной конструкторской документации значится НПО «Сплав». Это говорит о том, что конструкторская документация для освоения производства корпусно-механических частей была предоставлена российской стороной. Это неприятная реальность, которую, увы, необходимо знать. Кстати, есть еще одно предприятие, занимающееся производством деталей к реактивному снаряду, о котором мы рассказывали в нашем прошлом расследовании «Оружейный барон». Это всем нам известный холдинг Белома. Согласно документу, холдинг заказывает у Минского завода Термопласт гальваническую обработку деталей 9М22У02090. Как видим, существуют белорусские компании, которые пытаются заработать на производстве как прицелов, так и боеприпасов. В этом расследовании мы будем также говорить и о том, производство какой части реактивного снаряда ожидается в ближайшей перспективе. И разговор мы будем вести о ГНПО порошковой металлургии. Это ведущий межотраслевой исследовательский и производственный центр, работает в сфере специальных технологий, таких, например, как утилизация артиллерийских и инженерных боеприпасов. Согласно протокола поручения Лукашенко под грифом «Естественно» для служебного пользования, Национальной академии наук поручено организовать производство взрывателя ГМУ к реактивному снаряду калибра 122 мм. Национальная академия наук, в свою очередь, подключила к этой разработке одно из своих многочисленных подразделений – Государственное научно-производственное объединение порошковой металлургии, сокращенно ГНПО-ПМ. В настоящий момент конструкторская документация уже разработана.
выполнила данную работу лаборатория утилизации боеприпасов и исследований свойств взрывных материалов ГНПО-ПМ. Само производство будет налажено на производственном республиканском унитарном предприятии Молодеченский завод порошковой металлургии. На начальном этапе планируется выпускать 40 тысяч взрывателей в год, а к июлю 2027 года производство взрывателей должно выйти на свою конкретную мощность – 120 тысяч штук в год. Но что более удивительно в этом процессе, чиновники Минпрома отнесли производство взрывателей к категории производств социально значимых продуктов. А значит, его финансирование должно осуществляться на 100% из республиканского бюджета. В связи с этим хочется задать вопрос вам, белорусы. Считаете ли вы социально значимым для себя производство взрывателя реактивного снаряда с весом боевой части более 18 килограмм? И в принципе, спрашивал ли у вас кто-то о необходимости организации в городе Молодечно такого производства? Можете не отвечать. Грифы для служебного пользования и секретно во всех этих документах ответят за вас. Режим давно не спрашивает вашего желания и не ставит вас в известность о том, что он творит. Помните, в нашем расследовании «Оружейный ворон» и в последующих материалах мы демонстрировали не раз схему производства прицелов по государственным оборонным заказам РУС. Мы говорили о том, что имеем документальные доказательства того, что в производстве прицелов вовлечены чуть более 40 белорусских предприятий, а также исправительная колония номер 2. Схему такого же типа, но в отношении производства корпусно-механических частей снаряда РСЗО «Град» мы демонстрируем вам на экране прямо сейчас. С одной стороны, впечатляет, а с другой, просто не хочется верить в то, что мы видим. Наконец, пришло время разбираться в масштабах производства и его последствиях. И поверьте, считать мы будем не виртуальные цифры, взятые из головы, а те, которые записаны в документах, утверждены подписями должностных лиц и заверены гербовыми печатями предприятий. К примеру, на ваших экранах график отгрузки корпусно-механических частей Легмашу со стороны Бастюб за август 2024 года. Этот график подписан директором Легмаш Павленко и согласован директором Бастюб Бондаревым. А вот другой документ, который называется «Справка Бастюб о выпуске и поставке изделий в адрес завод Легмаш и завод точной электромеханики в августе 2024 года». Нас в первую очередь здесь будет интересовать верхняя таблица, которая имеет наименование «В интересах РФ». Второй столбик, вторая ячейка таблицы нам говорит о том, что в Российскую Федерацию в 2024 году планируется поставить по 105 тысяч труб хвостовых и головных реактивного снаряда. Добавим к этой цифре 50 тысяч таких же деталей, произведенных согласно плана 2023 года. То есть белорусский ГВПК, коммерческие структуры, а также предприятия, входящие в Министерство промышленности, помогут произвести России 155 тысяч реактивных снарядов к РСЗО «Град». Тем количеством боеприпасов, что будут произведены с помощью белорусских предприятий, можно накрыть площадь в 562 квадратных километра. Площадь районного центра Орша, в котором размещен Легмаш, согласно данным из открытых источников на 2018 год, составляла чуть менее 43 квадратных километров, а численность населения превышала 100 тысяч человек. Указанным выше количеством снарядов можно накрыть 13 районных центров, как Орша. Задумываются ли над этим инспектор по кадрам завода Легмаш Галина Миночкина, идеолог Легмаша Бувлинская, директор Легмаша Павленко, директор Бастюб Бондарева и другие работники и управленцы предприятий. Мы абсолютно уверены в том, что нет. В их дешевой жизни, в прямом и переносном смысле, чтобы выжить, нужны дешевые кредиты. Иные они просто, не вывезут. Нужна социальная будка для всей семьи. В железобетонном муравейнике, потому что на комфортное жилье европейских стандартов они никогда не накопят. Режим ввел в обиход и нещадно эксплуатирует такое понятие, как «простые белорусы». Некоторые представители оппозиции подхватили это порочное определение и говорят везде о том, что простые белорусы страдают от санкций. Есть хорошая пословица: простота хуже воровства. Посмотрите на лица работников Легмаша.
Они производят продукцию военного назначения для Российской Федерации. Они конкретно и точно знают, что это чревато санкциями для предприятия. При всем при этом их лица светятся радостью, они довольны. У всех этих людей был выбор. Жить, возможно, не очень богато, но по совести, по-человечески и по Божьим законам. И уж точно не голодать. Либо зарабатывать деньги, превращая в ад жизнь десятков и даже сотен тысяч людей. Изменила ли война в Украине их жизнь в лучшую сторону? Несомненно, да. Жалеют ли они о том, что делают? Несомненно, нет. Иначе бы идеолог предприятия Ольга Вовулинская не благодарила за то, что Легмаш включили в состав ГВПК. Выражаю вам особую благодарность за принятое решение о вхождении нашего предприятия в состав военно-промышленного комплекса страны. С учетом выполненных контрактов и контракта, который сейчас находится в процессе реализации, Российской Федерации будет поставлено 4 миллиона 514 тысяч 207 деталей и сборок к реактивным снарядам на сумму без малого 26 миллиардов российских рублей. Ну что же вы теперь скажете на это, господа поборники отмены санкций, возвращения дипломатов или каких-то открытых окон? 155 тысяч реактивных снарядов 9М22У – это чуть менее 3 миллионов килограммов осколков и 992 тысячи килограммов взрывчатки. Готовы ли вы взять на свою совесть наращивание производства такого типа в результате снятия санкций? Мы не готовы. Более того, мы будем любыми способами препятствовать попыткам превращения Беларуси в производственный и сборочный цех вооружения, военной техники и боеприпасов для русских. Это не только наше право, но это наша обязанность. И мы уж постараемся, можете не сомневаться. И поэтому давайте вернемся к схеме. 5 декабря 2023 года были введены санкции в отношении ОАО МНЗ имени Вавилова, управляющая компания холдинга Белома. 12 июня 2024 года в санкционные списки включен Бастюб. 9 августа 2024 года Легмаш. 23 августа 2024 года Рогачевский завод Диапроектор и Государственное научно-производственное объединение порошковой металлургии. И мы знаем, что это не последние санкционные пакеты для белорусских предприятий. Сегодня, если ничего не делать, Лукашенко полностью втянет нашу с вами страну в войну. Объясняет всему миру, что оно как-то так вот само получилось. Дайте больше виз, приоткройте окно для бизнеса из Беларуси, будет, мягко говоря, наивно. Более 40 предприятий, производящих детали к прицелам. Десятки компаний, продемонстрированные сегодня. Десятки предприятий, помогающие обходить санкции не только в интересах Беларуси, но и в интересах русских. Все это сотни тысяч, если не миллионы белорусов. И санкции, давление – это меньшее, что с ними может произойти. Меньшее. Вы же видели, выход на производственные мощности запланирован на 2027 год. Что нас ждет тогда? Догадаться несложно. И сейчас, пока есть время, все мы должны противостоять всему этому всеми доступными для этого способами и методами. Такие, как Лукашенко, понимают только силу, исключительно силу. Мы это понимаем. Договориться нельзя. Ничего не закончилось. И не закончится, пока мы не победим. Живе Беларусь! Живе Беларусь!